Мода – это когда ты по улице сам ходишь модным, и ты в наушниках слушаешь музыку. Та-та-та-та-та. А мода и красота одно и то же. Вот это не модное. Потому что это мне еще купили, когда мне было 5 лет. Сейчас я модная, потому что у меня юбка модная. Главное, чтобы все удивились и красивое платье одеть, красивые туфли. Что значит быть модным? Носить, например, если мужчина красивый пиджак с галстуком. И главное, чтобы мужчина был чистый и приличный. Быть потрясным, классным, там, офигенным и красивым. Когда человек очень модно одевается, то есть все стильно. Надо платье такое, всякие бантики. Штаны очень красивые. Платья, кофты, ботинки, шляпы, аксессуары. Сейчас в моде рваные коленки. А вот у меня папа дома ходит в футболке и с трусами, да и все. Просто молодой, умный. Одежда – это не главное. А кто моднее, мальчики или девочки? Девочки. Мальчики себе платье не шьют. Моднее, конечно же, девочки. Но... Потому что они больше украшений себе всегда покупают. Чем мальчики не моднее? Потому что для них не так часто выпускают одежду. Как для девочек? Ну, потому что все девочки, взрослые дети тоже любят черный, такие модные. Инси, девчонки все твои. Девочкам можно иногда, если куда-то к себе домой, например, где никто не видит их. На улице им обязательно мода, они боятся без моды. Все должны быть модные, но девочки больше любят там всякие платья. Но, правда, все должны быть модными. Слушай, а как же узнавать, что сейчас модно, а что нет? Ты ходишь по улице, и тебе говорят, ты какой? Модный или не модный? Надо смотреть разные журналы. Журналы? Надо самому искать. Там одежда всякая модная. Бывает и не модные, бывает в этих журналах аксессуары. Все там есть. Надо узнавать по миру. Там мир, там, например, когда были дикари, там ходили в шкурах там всяких медведей, потом изменилось, потом ходили там в старину, а сейчас хоть таких модных. Надо соблюдать меру всего. Если она не умная, то она не сообразит, что делать. Если она умная, она может даже сообразить, что можно быть красивым. Чтоб мужчины желали девушкам добра и выбирали не только красивых, но и умных.